Я спилил иву, которая росла у меня на огороде, и из полежка решил сделать зайца. Для начала я снял кору и нарисовал контуры ушастого. Далее грубая зарубка топором. Ей придается основная форма. Затем резцами собственного производства я подвожу изделие к чистовой обработке. Заключительный этап резьбы на камеру не попал, но вы можете видеть фотографию результата.